Привет, давай сегодня приготовим с тобой вот такую сочную колбасу из индейки. Я взял 500 грамм филе грудки индейки и 500 грамм филе бедра. Нарезаю их на небольшие кусочки, отправляю в миску и наливаю 120 грамм холодной воды. Далее добавляю соль, перец и хмели сунели. Раз они сумели, то и мы сумеем. Молотый мускатный орех и сухой чеснок. И все это очень-очень хорошо вымешиваем. Минут 5-7. Далее фасуем в виде колбаски в пищевую пленку и очень плотно заворачиваем. Потом завязываем концы с двух сторон. И отправляем в горячую воду, но не очень горячую. Вода должна быть градусов 75, максимум 80. И варим часа 2. Далее отправляем под холодную воду и на пару часов в холодильник. И можно нарезать и есть. Спасибо за просмотр, лайк и подписку. Адиос!